без это самое заразал Советского Союза. Я. Так что я тоже... Вы представляете, кого Да. мы везем? Причем, кто? смотрите, я тогда был Это секретарем все. комсомольской организации группы. И вот как бы вот эта волна пошла вся, и через комсомольцев вот это вот, нам там завезли в Одессе эти листовки, они были в Германии все отпечатаны. Ну, мы раздавали, как бы, всем дали, что, ну, как бы, ну, мы выступали вроде как не за отдельную Украину, ну, как бы, чтоб, ну, вот этот при развале, чтобы, как бы, суверенная была, ну, типа, армию сохранить вместе и так далее. То есть лапшу на уши повесили, понимаешь? И я вот Москва, сам там так Боря думал. под Горбачева копал, как не знаю кто. Вот Хорошо, это- хоть Москва не развалилась. Да, вообще как бы вот эта вот пятерка получилась из-за того, что, блин, Боря начал в России двоевластие устраивать. Блин, мы То есть, здесь как будем бы, ехать, кто за Колонна растянулась. Добрый, видишь? В Мелитополе не привыкли к пробкам? Что там того Мелитополя? Да где вы Алло. пробку видите, я не знаю. Пешком. Я в Ау. пробках по 2,5 часа высиживал. Вова. Нам Люди краденые. снимают. здравствуйте. Ты же москвич. Лен, здрасте. Ага. Мы не привыкли. Мы люди А я в привыкли. Запорожье Не на привыкли. митинге. Нога, да, вот такая мышца такая сплошная. А- От газа, да, болит. А он когда лежать будет? Ну там далеко пешком нет. Вечером. Ой, ну как бы я тут на митинге, я думаю, мы недолго будем. То есть я приеду, там надо будет пересечься, узнать, что там в Севастополе. Потому что тут сейчас вот Опа-на, юго-восток самооборонцы, поднимается. смотрите эти. Вот эти вот. А что там у вас в В Севастополе, Брониках кстати, остановили Карина? колонну. Опа. Да. Да. Разворачивают. Классно. Ля-ля-ля-ля-ля. Ну, надо было флаги просто это самое, Да конечно. прятать. Да, то есть я как приеду, я тогда или на этот номер позвоню, или ему Поехали, отзвоню. нам мы нормально. Ну да. Мы просто люди. Ага, хорошо. Ля-ля-ля-ля-ля, что творят? О, блин, на Запорожье. Валим. Да мы не Дави. те, Юр. Ходу. Бегом, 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 бегом! Дави! Блин, а Запорожье. Ебать, мы. Поехали, нахуй. Блять, надо ментов вызывать, ёбаный. Хорошо, да, добренько. Ага. Поехали. Блять, стекло разбили. Бля, надо Да. ментов вызывать. Машину звони, разбили, как машину. звонить? 102. Ты чё, блядь, дура, сука?
Ща. Алло. Ау.